Дякую тобі, Наталко, і твоєму спікеру також спасибі. А далі, найближчі півгодини, будемо говорити про зміни до правил дорожнього руху. Зокрема, велосипедисти на смузі для громадського транспорту, пішоходи зі світловідбивачами і паски безпеки у таксі. За одним столом ми зібрали таких експертів. Це адвокат з ДТП Олександр Румянцев, велоактивіст Олександр Прохоров і експерт транспортної сфери Сергій Черноіваненко. Я рада вітати, рада бачити. Добрий день. Добрий день. Відкриваємо лінії для голосування і цікавимося цієї години таким. Отже, на вашу думку, що зможе навести порядок на дорогах? Пропонуємо два варіанти відповіді. Перше – це жорсткі правила, або друге – високі штрафи. Будь ласка, голосуйте. Можна додзвонитися до нас у прямий ефір, поставити своє запитання або ж сказати свою точку зору. 726-3326. Очікуємо на ваші дзвінки. Отже, Кабмін вніс зміни до правил дорожнього руху і, зокрема, згідно з ними, велосипедисти зможуть їздити смугою зі знаком «Дорога» для руху маршрутних транспортних засобів. З чого ми і розпочнемо ефір. Олександре, я надам вам слово, тому що в Одесі це була ваша ініціатива, так? І були певні розбіжності у поглядах з міським департаментом транспорту. Тепер всі крапки над «і» розставлені. Чи не так? Да, это замечательное изменение, потому что у нас был небольшой правовой коллапс. С одной стороны, велосипедисты были обязаны двигаться по правой полосе проезжей части, с другой стороны, полоса общественного транспорта была по правилам только для общественного транспорта, и у нас из-за этого были проблемы с улицей Ришельевской и с дорогой на поселок Котовского. Правильно, что легализовали движение, но главное, чтобы это не было поводом не делать велосипедную инфраструктуру на определенных улицах. Это, скажем так, решение хорошее в такой ситуации, как улица Ришельевская, но это не спасение всех велосипедистов. Но в целом мы поддерживаем, и мы также само писали письма и в Киев. Хорошо, что это сделали, это плюс. Дослухалися, так? Да, а стосовно тепер безпеки, все ж таки цією виділенкою так рухається громадський транспорт, і тут же будуть і велосипедисти. Нет, чи не буде смотрите, так? Велосипедисты и так ездят по правой полосе проезжей части, там, где и общественный транспорт, и автомобили, и все остальное. Поэтому, убрав оттуда автомобили, с общественным транспортом нормально можно делить пространство. Но это хорошо работает на таких участках, как Ришельевская, там, где светофор на каждом квартале, там, где общественный транспорт не разгоняется до высокой скорости. На магистральных дорогах это не самое лучшее решение, там, где там, больше 50 километров или там, межміських трассах, это не самое лучшее решение. Но в пределах города это нормально. Це краще, ніж Да, коли велосипедисти рухаються у другій. По улице Ришельевской ехать стало намного комфортнее. В принципе, мы и так по ней ездили, даже когда была эта правовая коллизия. Ездить гораздо удобнее и безопаснее, чем когда там были автомобили и припаркованные, и движущиеся. То есть это хорошее изменение, которое велосипедное сообщество приветствует. Сергію, чи погоджуєтеся ви? Зокрема, питання безпеки все ж дуже цікаве. Понимаете, рассматривать момент того, что согласно новым правилам дорожного движения разрешили велосипедистам ездить по полосе, с одной стороны, это, конечно, хорошо. Потому что, как Саша правильно сказал, да, у нас была правовая коллизия, когда с одной стороны должны там ехать, а с другой стороны есть прямой запрет. Но с другой стороны, практика показывает, что мировая практика показывает, да, что велодорожка должна быть физически отделена от проезжей части, от движения общего потока транспорта. Поэтому я надеюсь, что это решение, скажем так, временное, в частности для Одессы, пока наши городские власти не окончательно не примут решение для себя, что велоинфраструктуру необходимо развивать, делать выделенные велодорожки и физически их отделять от общего потока транспорта. Это первый момент. Второй момент. Вот этой же постановой Кабмина внесены еще два дополнительных правила, касающихся полос выделенного транспорта, общественного транспорта. Да. Это первое, сейчас разрешили поворот из правого ряда для полосы общественного транспорта, разрешили поворот направо на перекрестках. Да? Ну, на Ришельевской мы это сплошь и рядом видим, когда машины перестраиваются. Специально для них мы сделали, скажем так, в Одессе такой небольшой костыль, нарисовали разметку, пунктирную линию, да, по которой водители могут перестраиваться. Но это тоже ничего страшного. Это нормальная практика. Да? Больше всего меня возмущает в этой постанове Кабмина факт того, что разрешена посадка-высадка пассажиров легковым транспортом
в полосе для движения общественного транспорта. То есть фактически мы получим, зная любовь наших водителей к игнорированию правил дорожного движения, да, сплошь и рядом мы видим, когда машина остановилась посреди дороги, водитель включил аварийку, а я на аварийке. Точно так же мы будем сплошь и рядом наблюдать, когда водитель остановился в правом ряду для общественного транспорта, да, там едет велосипед или едет автобус, ему глубоко по боку будет. Он остановится, включит аварийку, а я высаживаю пассажиров. И все. І тоді велосипедист змушений буде об'їжджати дану Абсолютно автівку. верно. Вот этот пункт меня возмущает больше всего, и он меня настораживает больше, чем все остальное. Олександр, вам слово. Я думаю, эту проблему можно решить дополнительной установкой знака «Остановка, стоянка запрещена». По-другому мы не решим. Да. Конечно, у нас их никто не исполняет, потому что за это не наказывают. Ну, на Решельевской там карманы нарезаны, поэтому тут особо не надеюсь. Ну, они, как правило, забиты. Я, в принципе, такой глобальной проблемы не вижу. А если мы возьмем, например, улицу Николаевская дорога, там, где протяженность полосы для движения общественного транспорта, сколько там, 3 километра, наверное, и не иметь возможности при наличии встречного потока транспорта там остановиться, высадить пассажиров, ну, как по мне, это проблема. То есть, в принципе, если у нас будет работать полиция, если у нас будут работать муниципалы, то проблема это быть не должна. Ну, конечно, много очень «если», которые пока не работают. Олександре, знову до вас. Я поддерживаю, в принципе, то, что ребята сказали. Да. То, что посадка-высадка пассажиров будет мешать, это да, но это должно решаться знаком «Остановка запрещена», наверное. И автоматическая фиксация, наверное, все-таки правонарушений. Да. Не скоро Добре. это все случится. Не скоро. Ага. А щодо іншого убезпечення руху, мова йде про світловідбивачі і не тільки на транспортних засобах, а й на пішохідах. Пішоходи теж мають бути, особливо якщо темний час доби і в умовах поганої видимості. Це на одязі або навіть жилет з такими елементами. Олександре, ви дещо підготували? Покажіть, будь ласка. Да, но я хочу сказать, что с одной стороны это правильно, и в принципе людям желательно какие-то светоотражающие элементы в темное время суток, но меня смущает вопрос обязательности, то есть обязывать людей носить какие-то предметы одежды, не знаю, насколько это с правовой точки зрения правильно, и это точно не будет работать, потому что не будет полиция бегать, смотреть, есть ли на вас элементы, и штрафовать за это. То есть это правило, которое не будет работать. Но с другой стороны, я бы рекомендовал людям, особенно детям, использовать светоотражающие элементы. Это не обязательно элемент одежды, может быть сумка. На сумку можно наклейку светоотражающую, можно сверху на руку вот такую вот штучку. Это плюс к безопасности, особенно детям. И это, вот что еще позитивно, может быть, производители одежды обязуют включать светоотражающие элементы уже в одежду. Сейчас много спортивных брендов уже используют, и даже не спортивных. Очень часто там какие-то или манжеты, или какие-то бирки делают светоотражающие, и это будет мотивировать дополнительно производителей одежды устанавливать эти элементы. Это тоже в плюс. Но здесь только проблема с обязательностью. Я думаю, что обязательность надо, конечно, юридически всех... Давайте почуємо Олександра з юридичної точки зору, наскільки це обов'язково, чи буде покарання, чи це для власного как рекомендательный безпечення? характер я поддерживаю и сам рекомендую использовать. Ну, если мы говорим о том, что это внесены изменения в правила дорожного движения, то есть это будет обязательным, и за неисполнение, за нарушение требования правил будет административная ответственность. Касаемо обязательности, я настаиваю на том, что это должно быть обязательно, потому что свет фар, особенно ближний, он не дает возможности, часто не дает возможности вовремя выявить пешехода, который в неустановленном месте начинает переходить, перебегать, перелетать дорогу. Ще в темному одязі. Да, и еще, да, как правило, зимой, осенью, весной, то есть в холодное время года, то это темная одежда. И в лучшем случае там будут белые кроссовки. В лучшем случае. Но, как правило, все темное. Поэтому для того, чтобы, с одной стороны, защитить жизнь, здоровье пешехода, нарушителя, с другой стороны, все-таки защитить водителя, потому что он несет ответственность даже без вины за причиненный ущерб. Это глупость нашего законодательства гражданского. Поэтому я считаю, что это обязательно. Единственное, что Александр правильно говорит, это не будет исполняться. Потому что на данный момент у нас полиция не реагирует на пешеходов, которые в неположенном месте, на запрещающий сигнал светофора. То есть такое впечатление, переходят дорогу, такое впечатление, что для полицейских у нас не существует такой категории, как пешеход. Это просто какие-то люди.
которые живут, как им хочется. При этом водители, естественно, наказывают за нарушение. Ну, мне кажется, это не совсем справедливо. Так, почули, Сергію. Я, скажем так, положительно отношусь к тому, что должна быть, естественно, световозвращающая какая-то элементы одежды. Да и сам, в принципе, тоже уже начинаю потихонечку пользоваться такими вещами. Но мне все-таки больше кажется, что в данном случае мы перекладываем проблему с больной головы на здоровую. Да? Если мы, например, вот посмотрим вот это вот ужасное ДТП, которое было на Небесной Сотне совершенно недавно, да? Там остановка незащищенная, бордюр неправильный. Ребят, а может быть все-таки давайте сделаем, создадим таким образом инфраструктуру городскую, чтобы у нас было невозможно нарушить правила движения, что если человек нарушил правила движения, то это должен это делать до такой степени осознанно, и в первую очередь нам необходимо это делать. То есть о чем я говорю? О том, что необходимо сужать полосы, необходимо строить безопасные островки безопасности на пешеходных переходах, да? Необходимо освещать пешеходные переходы. То есть в первую очередь пешехода сбивают не потому, что он, ну да, даже если мы посмотрим статистику, да, то мы увидим, что в большинстве случаев, когда пешеходов сбили даже на пешеходном переходе, на нерегулируемом, это был неосвещенный пешеходный переход. Водитель просто не имел возможности увидеть этого человека. Не потому, что у него не было там световозвращающей какой-то там стрички на куртке там, или на штанах. Да? Просто потому, что темно, просто потому, что нет света. Может быть, давайте мы займемся инфраструктурными решениями. Давайте заниматься теми вещами, которые, скажем так, упростят жизнь всем вокруг. В первую очередь. И обезопасят нашу жизнь, а затем будем требовать вешать световозвращающие какие-то элементы одежды. Да, это рекомендованный должен быть характер. Ну, к примеру, да, опять же, тот же законодатель, обсуждая сейчас внесение изменений в правила дорожного движения и в админкодекс, да, вернее, о законе о дорожном движении, когда речь идет о, скажем так, я не знаю, как правильно, корректно назвать электротранспорт мобильный, да, его в простонародье сейчас называют электродрянь, да, вот, когда обсуждается вопрос, и вместе с тем вот в качестве рекомендации рекомендуют использовать шлем. Ну, извините, этот транспорт движется со скоростью, превышающей движение велосипедистов, а велосипедистам на дорогах у нас, по-моему, обязательно или нет? Нет, конечно. Еще тоже не обязательно. То есть нам необходимо обязательно ввести шлемы, чего нету. Не в авто... Ну, Саш, согласись, да? Велосипедист, который выезжает на дорогу, он должен иметь, кроме того, там, световозвращающий, как минимум должен быть шлем, как минимум. Это элементарные вещи безопасности, да? А мы на это не обращаем внимания. Зато мы заставляем пешеходов массово вешать световозвращающие стрички. Ну, абсурд. То есть давайте начнем с тех вещей, которые действительно помогают сохранять жизнь и здоровье людей, перемещающихся на дорогах. А потом будем цепляться уже к пешеходам. Если позволите реплику. Пока у нас даже органы местного самоуправления соберутся, вот как вы предлагаете делать, у нас погибнет куча пешеходов от того, что они просто не будут увидены. Поэтому я не вижу, чтобы одно требование противоречило другому требованию. Оно не противоречит. Я говорю о том, что это требование абсурдно, и его все равно никто не будет исполнять. Те, кто хотели, те уже пользуются. То, что они будут исполнять, это факт. Я еще хочу добавить, очень правильно говорит Александр, что нужно изменять инфраструктуру, потому что... Сергей, да, потому что у нас есть ограничение скорости 50 км в час, но инфраструктура позволяет разгоняться до 100, до 150, широкие полосы, никаких препятствий, и наши водители этим пользуются. И в основном ДТП происходит из-за этого. Надо в первую очередь сужать полосы, надо делать антикарманы, вот эти все элементы, которые ввелись, да. А вот насчет обязательности и наклеек светоотражающих и шлема, это перекладывание ответственности не на источник опасности, а на потенциальную жертву. То есть нужно для велосипедистов создать инфраструктуру, при которой они будут безопасны, а не заставлять их одевать шлемы, щитки и так далее. И в большинстве стран мира шлем является рекомендательным, его ношение, но не обязательным. И я шлем в большинстве поездок не использую, я просто еду аккуратно. В первую очередь надо соблюдать скоростной режим 50 км в час. Соблюдая этот скоростной режим, автомобиль отреагирует даже на внезапно выбежавшего пешехода, даже дети выбегают, там алкоголики.
Это европейская практика. Во всех странах Европейского Союза ограничение скорости в населенных пунктах 50 км в час, а на некоторых улицах и 30 км в час. И нам надо создавать инфраструктуру, на которой будет неудобно разгоняться выше 50 км в час, во-первых. Во-вторых, надо фиксировать скорость и наказывать. Эти вот камеры фотофиксации, они должны работать. У нас в Одессе почему-то до сих пор не запустились. В первую очередь надо поработать с автомобилями, потому что причины большинства ДТП — это все-таки автомобили, которые превышают скоростной режим. А светоотражающие какие-то элементы, шлемы и так далее — это дополнительные аксессуары, которые желательно носить, но человек должен решать сам, что одевать. Если человек идет в деловом костюме на какую-то встречу, ему лепить какие-то светоотражающие штуки, но тоже заставлять его это делать, но это неправильно с моральной точки зрения. А вот інфраструктуру, да, нужно изменять. Щодо інфраструктури, такий шлях, такий крок, як звуження доріг за рахунок зменшення так саме проїжджої частини для автомобілів, і завдяки цьому буде з'являтися місце для велодоріжки. Я хочу, Олександре, вашу думку почути, адже знаю, що автомобілісти зазвичай проти того, щоб звужували дороги, смуги. Нет, я не против по одной простой причине. Это действительно принудительно снизит скорость. Поэтому я себя в Одессе не совсем уютно чувствую, когда двигаюсь. Я много передвигаюсь по городу. Когда я еду 50, и меня обгоняют на первой световой скорости, что там сигналят. Мне это некомфортно. Поэтому я все-таки за принудительное снижение скорости до допустимого значения. Поэтому против совершенно не буду. И я также за то, чтобы убрать велосипедистов из-под колес. То есть на отдельную проезжую часть их вынести, и это, конечно, розмежувати. Тут автомобілісти, тут велосипедисти. Это не будет говорить о том, что они не будут ездить по проезжей части для автомобилей. Совершенно не будет говорить. Но, как минимум, их станет намного меньше на проезжей части. Олександре, до вас була апеляція. Нет, почему здесь же? всё правильно. Не может за всех велосипедистов человек. Я представник. Велосипедисты имеют право на свое пространство, потому что, да, на проезжей части существует проблема между автомобилями и велосипедистами, на тротуаре существует проблема между пешеходами и велосипедистами, потому что у пешеходов есть тротуар, у автомобилей есть проезжая часть, а у велосипедистов ничего І нет. заважає і автомобілістам, і пішоходам. Тут же еще вопрос в наших органах местного самоуправления. У нас строительные нормы ДБН с сентября 2018 года действуют, по которым и можно сузить полосу проезжей части, и обязательно делать велодорожки при ремонтах улиц. Но у нас наше управление дорожного хозяйства все равно работает по стандартам еще 20 века, советским. И все улицы, которые делаются без учета всех этих норм. И что заставит соблюдать эти какие-то новые изменения нашего управління дорожнього хозяйства, я не знаю. Здавалось би, є нагода, не треба далеко ходити, та ж вулиця Академічна, вулиця Черняховська, запланований ремонт, є можливість, чому одразу при реконструкції, при тому, що виокремлюється багата така сума, значна грошей, одразу запланувати. Они это мотивируют тем, что они делают капитальный ремонт. Это не Якобы при реконструкция? капитальном ремонте можно не соблюдать вот эти вот строительные нормы. Но это бред, мы жонглирование понятия. с Ну так, юристами. якась така Во-первых, дурна они практика. этим мотивируют, хотя при капитальном ремонте тоже надо эти правила соблюдать. А во-вторых, они на Черняховского переносят остановочные комплексы, делают карманы для остановок. Это уже реконструкция, это уже изменение геометрических параметров, и есть реконструкция. То есть двойная манипуляция здесь. По поводу Черняховского мы сейчас консолидируем общественность, пока пишем письма, сделали необходимые запросы, и если это не подействует, будем подавать в суд на управление дорожного хозяйства, потому что уже надоело. Улица Софиевская с нарушением норм, спуск Маринеско с нарушением норм, Новощипной ряд с нарушением норм, и сейчас собираются Черняховского. А Черняховского — это очень важная магистраль транспортная для велосипедистов, там очень высокий трафик, люди с Черемушек едут на море по Адмиральскому проспекту и потом по Черняховского, и там реально много велосипедистов, мы производили подсчет, и там просто необходимо сделать выделенные Є можливість. Есть, конечно, есть возможность. Мы даже направили письма в УДХ, даже с вариантами разрезов. Там два вида улицы Черняховского. Одна с одной полосой движения, это между Говорова и 10 апреля. Вторая с двумя полосами движения между Говорова и 5 Фонтана. И там прекрасно помещаются велополосы. Так, Сергію, вам слово. Я однозначно за то, что необходимо отделять. Я вообще сторонник, скажем так, идеологии Vision Zero, то есть это инфраструктурные решения, которые помогают снижать уровень аварийности и наследков дорожно-транспортных происшествий. Да?
То есть однозначно необходимо строить велодорожки, причем, да, если мы сравниваем, там в интернете достаточно много сейчас сравнений по развитию инфраструктуры Одессы с другими городами Украины, да, там я не говорю Европы, но Одесса, извините, пасет задних. Даже в сравнении с городами не миллионниками. Вот. А количество людей, которые передвигаются на велосипедах, оно в городе очень большое. И многие бы продолжали, вот я сам, например, да, очень часто мне надо там куда-то отъехать недалеко, да, я не могу, ну, я просто боюсь пользоваться велосипедом, скажем откровенно. Мне проще на мотоцикле съездить, чем на велосипеде. Хотя мог бы поехать и на велосипеде. Вот, поэтому о том, что это нужно делать, это однозначно. И в первую очередь в данном случае это вопрос городских чиновников, в частности, управления дорожного хозяйства. Тут, к сожалению, большому, да, вот, слава богу, от управления дорожного хозяйства ничего не требовалось, да, и простым решением по изменению ширины проезжих полос движения выяснилось, что на Николаевской дороге, да, в сторону поселка Котовского, у нас, оказывается, можно сделать 6 полос движения, включая 2 реверсные. Да, ну, какая неожиданность. Кричали, 3 года, 2 года кричали, наконец-то это получилось сделать. Просто взяли линейку, да, и пошли померили. Да. И точно так же, я абсолютно уверен, на многих улицах города мы можем эти же решения применить. Хотя, вот, если я так понимаю, что на улице Черняховского, я не знаю точно геометрических параметров ее, но у меня есть полное ощущение, что сопротивление со стороны УДХ появлению там велодорожек, это исключительно в результате получится, что там не будут присутствовать парковочные карманы уже нарезанные. Да? Если взять, там, к примеру, квартал от Солнечной вниз до 10 апреля, да, то там есть какое-то количество карманов, которые нарезали, там, возле магазинов каких-то, возле домов. Так, да, то таким образом мы можем выделить велодорожку, но потеряем карманы. А карманы, извините, уже кому-то были обещаны, кому-то уже там были, кем-то уже поделаны, поделены. Да. Паркувальним відмовляються. Не, ну на самом деле можно и парковочные карманы, и велосипедную полосу, и как-то разминуться. Ну, велодорожка — это же не значит, что только велосипеды, и никто вообще не может никак не пересекаться. У нас и проезжая часть, есть перекрестки, есть светофоры, и также само заезды в карманы вполне себе есть инженерные решения. Если велосипедист видит, что кто-то заезжает, выезжает, он там приостановится. Саш, вопрос в том, что велосипедиста может и видеть, но большое количество водителей не видят. А во-вторых, я тебе честно могу сказать, я вижу, как у нас очень много велосипедистов, причем не молодые ребята ездят, а достаточно уже взрослые люди. Я вижу, как они ездят на велосипедах. Ну, грамотность в плане безопасности дорожного движения, ну, очень, очень низкая. Ну, я согласен. В темное время суток, мы сейчас выйдем на проспект Шевченко, мы насчитаем большое количество велосипедов, которые едут просто даже без световозвращающей пленки. Вот даже такого, Нет, в темное время суток велосипедист обязан быть освещенным. Впереди должен быть фонарь, сзади быть фонарь. И это уже нарушение. Если этого нет, и за это должны штрафовать. Но не Я штрафуют. при том, что защищаю права велосипедистов по многим параметрам, но свет должен быть обязательно. сильно много «но». Поэтому Потому я же что говорю, я и водитель автомобиля в том числе, и тоже часто вижу, как вот эти вот серые ниндзя, которых вообще не видно в сумерки, в темное время суток, такого быть не должно. И вот если бы правоохранительные органы этим занимались, мы бы это только поддержали. Панове, треба сказати, що є ще одні зміни, які запропоновані Укравтодором. Покажіть, будь ласка, офіційну сторінку у Фейсбук. Отже, Укравтодор розробив та подав пропозиції змінити перелік стандартних засобів, які використовуються на дорозі для заспокоєння руху. Вперше в історії України ці зміни внесені з 1 листопада набудуть чинності. Тобто вже більше ніж 2 тижні набули чинності такі зміни. Це, окрім лежачих поліцейських, пригальмовувати водії будуть острівки безпеки, бордюрні розширення, чокери та розділювальної смуги. Тобто все вже придумано і набуло чинності. А що маємо наразі, Олександре? А мы ничего не имеем, потому что, как и в случае с велосипедными дорожками, при реконструкции дорог никто это делать не будет. Вот на данный момент, и исходя из тех людей, которые сидят в управлении дорожного хозяйства. по опыту. У нас уже больше 2 лет существует очень неплохой, на мой взгляд, ДБН, да, по
ограничительным столбиком и способом ограничения движения транспорта. Да? Это в первую очередь касается там, клумбы, там, на трассах отбойники. Да? Если мы переходим к городской инфраструктуре, то это уже третий раздел. Да? В основном это там, какие-то клумбы, какие-то ограничители. И моя любимая тематика — это антипарковочные столбики. Так вот, если мы пройдемся по городу-герою, да, и посмотрим на те антипарковочные столбики, которые у нас наставлены, это просто трэш и ужас. То есть, умудрившись на спуске Маринеско, да, там антипарковочные столбики стоят, да, но как бы они не соответствуют ДБНу. Да, причем они не соответствуют ни по высоте, ни по размеру, ни по росту, ни по месту установки, ни по качеству покрытия, которое есть. Каким образом наши чиновники будут реагировать на появившийся ДБН по успокоению руха? Ну, есть и есть. Так же, как есть требования велодорожных. Ну, есть и есть. Я так понимаю, что это не ДБН, это ДСТУ. ДСТУ, да. Ну, А ДСТУ, ДСТУ, они так. вообще носят рекомендательный характер. Но хорошо, что все эти термины хотя бы появились. Может быть, когда-то изменится вектор там, развития нашего УДХ и транспортников, и будут пользоваться хотя бы этими материалами. Слово «чокеры», я вот сколько тоже занимаюсь вот этим вопросом, первый раз услышал слово «чокеры». Я так понимаю, что это антикарманы означает, так? назвали. Да, антикарманы, это такие которые всегда назывались. выпуклости на дороге. Это, да, перед перекрестком просто сужается проезжая часть и больше пешеходная часть, чтобы не парковались автомобили перед перекрестком, и чтобы пешеходов было видно. Ну, как на углах очень часто у нас паркуются, да. Там яркий пример — это возле мечети на Пушкинской, угол Ришельевской. Там один товарищ одно время там вот прямо на перекрестке вот так вот становился, ему так удобно было, ему в мечеть близко было идти. Вот это специально предназначено. Ну, это вещи, хорошо, и главное, чтобы этим пользовались, потому что в цивилизованном мире это есть. И вот программа Vision Zero, про которую говорил Сергей, нулевая смертность на дорогах, нам тоже надо поставить это как цель, к этому идти. И вот такие вот элементы, которые гасят скорость, делают нашу жизнь более безопасной, их надо внедрять. Просто надо, если мы вкладываем там 40 миллионов в улицу Черняховского, в ее типа капитальный ремонт, то надо все это уже предусмотреть. Вже Сделать прорахувати, а не улицу просто один раз, чтобы на десятилетия, на века на ней было удобно и безопасно всем, а не только автомобилям. Но наши чиновники видят Одессу только через окошко своего автомобиля, и им главное, чтобы можно было быстро проехать и было где припарковаться. Я так понимаю, в их видении развитие Одессы вот только такое. Панове, не так багато залишається ефірного часу. Останній момент, який я хотіла обговорити, повертаючись до змін до ПДР Кабмін, що вніс для підвищення безпеки, відтепер водії та пасажири таксі, а також інструктори з водіння зобов'язані використовувати ремені безпеки. У мене одразу запитання, а до цього не були зобов'язані? Нет, в такси не было такой обязанности. Водители и пассажиры оперативных транспортных средств не было. И сейчас, я так понимаю, нет таких обязанностей. Но если мы говорим о такси, я считаю, это необходимо и это важно. Потому что я сомневаюсь, что те современные, где они есть, да, транспортные средства в такси, что там водители либо инженеры отключают подушки безопасности. А подушка безопасности при непристегнутом ремне — это примерно удар в голову с массой 300 килограмм. Поэтому она должна действовать только вместе с ремнем безопасности, и тогда будет какой-то ощутимый эффект. Потому что у нас на данный момент достаточно распространенные дорожно-транспортные происшествия с автомобилями такси, соответственно, страдают там в том числе и пассажиры. Поэтому я считаю, необходимо им пристегиваться. Сергій. Ну, я как человек, который уже несколько лет участвует в исследованиях касательно использования ремнями безопасности в Украине, да, могу сказать, что есть хорошая динамика. Уже вот третий год я участвую, да, третий год мы наблюдаем рост в Одессе. Вот. Это тоже большой плюс. И, честно, для меня большое удивление было, что, оказывается, инструкторы имеют право не пристегиваться. Ну, по-моему, инструктор — это первый человек, который, садясь в машину, должен пристегиваться. Он думает, что он контролирует педальками движение. Вот. А по поводу такси, ну, глупость была, да. То есть я честно могу сказать, вот в процессе исследования, когда мы делали в этом году, обратил внимание, брендированные машины одного из, скажем так, служб заказа. Есть у нас компания, да, в которой водители ездят на брендированных автомобилях, и водители все пристегнуты. Вот. Але це скоріше виняток, ніж... Да, это скорее исключение из правил, да, чем то, что есть на самом деле. В большинстве случаев водители такси не пристегиваются. Ну вот больше всего, конечно, в глаза
бросалось особенно автомобильной, скажем так, нетрадиционной регистрации, ну, практически они никто не пристегиваются. Ну, в принципе, их и не жалко, как по мне лично. Будемо мати надію, що все ж зміни убезпечать. Так, будь ласка, вам слово, і будемо Да, по дивитися поводу думку пристегивания. глядачів. Я пристегиваюсь в автомобиле, все мои пассажиры пристегиваются, рекомендую всем пристегиваться. И в такси водители тоже считают, что должен пристегиваться. Вопрос по инструктору. Я такое мнение читал в интернете, что инструктор должен, ну, если вдруг тот, кто водитель, обучается что-то сделать не так, он должен среагировать, резко там повернуть руль, и, может быть, инструктору и не обязательно. Но все остальные категории должны пристегиваться, это правильно. Это безопасность, это человеческие жизни. Так, дійсно, ми вас закликаємо до такого убезпечення себе самого. Давайте дивитися думку глядачів в інтерактиві. Навести порядок на дорогу зможуть, підкажіть, будь ласка, 22% за жорсткі правила, більшість 78% за високі штрафи. Такі результати голосування. Я вам дуже вдячна за важливу розмову. Студію провела я, Світлана Пензова. Далі світові новини, тож лишайтеся.